Привіт усім! Мене звати Надія, і я буду знайомити вас із цьогорічними хедлайнерами Атлас Уікенду. Дивіться, хто мій перший гість. Всім привіт! Мене зовут Дмитрій Манатік, і зараз я вам розкажу, як как би бы я поступил, якщо. Если... Що б ти зробив, якщо, прокинувшись сьогодні вранці, зрозумів, що ти жінка. Посмотрел бы на размер груди своей. Наверное, бы пытался как-то договориться, чтобы все-таки поступить. Вообще не знаю. Это должны делать люди, которые имеют возможность это менять. Мне, мне приятнее думать о том, что что-то может изменить музыку. Точно не пустые слова и не вранье. Є таке поняття, як «птичий язик. Ну, это, ну а, что, что то маєш, що те можна зробити так, якби-то немножко не спрацював мікрофон. Є там секрети у нас у артистів свої. Тебе є вибір. Тобі потрібно заспівати дуетом. І тобі потрібно зараз обрати людину, з якою б ти співав раніше. Хорошо. Так, Олег. Так, Зевров, Віктор. Кого б ти обрав і чому? А это принципиально? Это дуже принципиально. А, я просто как, как бы редко с мужчинами до этого, до этого не поеду. А нет? потребно. — Женщин. Ах. Ну, я бы, наверное, с Олегом успел. Ты знаешь его песни? Да, знаю, конечно. А вы что, не знаете песни Олега Винника? Ну, Он что, еще мне? не успел завоевать ваше сердце? но Мне не все равно. С кем думает... ты пьешь вино? Тебе бы цікаво было подивитися, как бы выглядела ваша афиша? Да. Прикольно. Виктор, не обижайтесь на меня, пожалуйста. Я с вами тоже с удовольствием бы спел. Город зеленого цвета. Ой, ну я надеюсь, что это так не произойдет. Мне придется очень сильно поломать голову. Первое, наверное, это достал бы телефон, начал снимать. Потом бы начал звонить знакомым, рассказывать эту историю. Ну, я бы посмотрел концерт до конца. Пришлось, наверное, что-то предпринимать, как-то говорить. Девушки, возьмите себя в руки, потому что, ну, я же все-таки не Олег Винник. но мне не все равно, С кем ты пьешь вино. Но ну, я могу играть, либо что-то уже написанное, но еще не изданное, там, от шлифовывая угу. те или иные нотки. Я не устал еще ничуть. Еще успеем, а еще успеем отдохнуть. Джеймс Браун, Майкл Джексон, Тальков, Цой. Мне интересно, у них кое-что спросить. Такая компания бы получилась, конечно, интересная. Супер. Я буду за любой выбор. Мои родители никогда мне не препятствовали в моем выборе. То ли я хочу быть юристом, то ли я хочу быть артистом. Они никогда не препятствовали, только поддерживали. Я буду делать так же. Я бы мог сидеть в каком-то юридическом отделе. Да, я работал, работал в исполнительной службе в Волынской области, но это была более практика, но я понял, что такое, что это за работа, как это mm -hmm. делается, понял, что это абсолютно не мое. Это я должен сделать лицом? У меня сейчас взорвется голова. Мы тебе поможем, это сделать Хоть я и без шапки, но я вижу себя в шапке. Это автопортрет. Вот здесь сидит Надя. Это сетви которая у нас не получилась с ней. Я счастлив, я в шапке, мне тепло и хорошо. И думаю э, о полетах э, мыслей в космос. Там находятся все самые классные стихи. Кружатся мысли, звучит музыка, все падают в любовь, ударяются в танцы. Если уже там это четвертый или пятый, то можно позволить себе какой-то кабриолет двумест. У меня сейчас машина, которая мечта. Мерседес. Я думаю, Ева Грин попросил бы у звукорежиссера а ущипнуть меня. Второе куда полезнее. Я бы пожертвовал любой. Не знаю, любым состоянием там, собственного эго ради вот этого дела второго. Слава это что-то очень временное и часто опасное. Она бывает разная. Хорошая, дурная. А это на века. Поэтому добрые дела нужно делать. Друзья, и у нас есть для вас подарунок. Зараз запитание от Монатика. А что б ти зробив? Той, хто відповість на нього найоригінальніше, отримає два квитки на Atlas Weekend. Що б ви зробили, якщо б, ідя вечором по вулиці, обнаружили димящу і літающу тарілку?